Мы находимся вот в аван-зале выставки Андрея Сагайдаковского, которая так и называется «Андрей Сагайдаковский. Декорации Ласковопроса». Это художник, который начинал свой творческий путь еще в конце 80-х годов во Львове. И его творчество оно претерпело, конечно, несколько таких модификаций, безусловно, вот стилистических, формальных, мировоззренческих, но оно остается очень цельным. Вот мы с Гайдаковского ни с кем не спутаемся, у него есть свой образный мир, претерпев эти, как бы, изменения, трансформации, да, он все равно остается и сегодня актуальным художником, это очень важное качество, потому что многие многие из того поколения, с которым он начинал свой творческий путь, они как-то остались во времени. Он один из немногих, кто это время как бы пережил. Поэтому у нас не было таких э, сомнений, чтобы сделать эту выставку, его персональную выставку, в программе нашей арс мастерского арсенала. Есть такая немножко сп специфика в этом, э, в, именно в этой выставке, то, что предыдущие наши выставки персональные в этой, в этом, в этой линии, они были все-таки такого характера in memoriam, то есть это художники, которые уже, ну, ушли в мир иной, да. А это художник, который вот, здравствует и, и, и творчество его раз, развивается, да, но не находится в таком каком-то астетическом э, состоянии. То есть это такой ищущий постоянно художник. Вторая особенность этой персоналии в том, что это не просто ретроспективная выставка, то есть по там, хронологии, а это все-таки то, что называют, имеет такой термин, тотальная инсталляция. Тотальная инсталляция – это когда вот весь инструментарий, все средства, э, которыми оперирует современное искусство, э, включая и какие-то мультимедийные моменты, и те же коллекционные работы, там, или архивные э, фотографии, там, э, они вовлечены вот в действие такое, в такой экспозиционный спектакль, который с, происходит здесь и сейчас. Вот В режиме опять же, такой термин он очень распространенный в современном искусстве: work in progress, работа в процессе. То есть все, что мы взяли у коллекционеров у, у, в музеях, ну там, где находятся его работы, вот, созданы за, за эти три десятка лет они были вот имплантированы в, в, в ту сверх, сверх идею этой выставки, да, которую выбрал художник. выбрал он такую тему как игра. вот это, скорее всего, ну, если так можно обобщить это все, да, вот связанное вот со спортом, с ну, homo ludens, человек играющий. Это то, что вот известный философ Хейзинга голландский определил как вот таким латинским кхе, латинским словом. То есть в основе вот человеческой какой-то вот деятельности во многом лежит игра, игра. И поэтому те работы, которые э, выбраны были для выставки, они заполнили заны, вот э, повинуясь уже вот этой логике, э, вот этой как бы художнической навигации, да, которую, которую он, значит. Э, э, ну, придумал, придумал для экспонирования э, своего творчества. Вот. И поэтому не случайно как бы, ключевое слово вот в этой, ну, помимо того, что Андрей Сагайдаковский, безусловно, это еще э, вот такое слово, как декорации. Вот много э, таких, вот, так, таких элементов, чисто экспозиционных, которые но сами по себе они очень активны могут восприниматься как спецэффекты такие да, визуальные и в то же время они являются вот э, таким каким-то фоном да, для ну, для показа в том или ином зале а залов 10. Да, они в таком анфиладном порядке размещены. То есть и, и зритель э, все это воспринимает в движении, и каждый зал он имеет свое, свое какое-то предназначение смысловое, там си, символическое и, и, и так далее. И, и, и надо подчеркнуть, что это точно не одностороннее движение, то есть не билет в один конец. То есть зритель дойдя до последнего зала, он также по этому пути идет уже как бы обратно, да. Он воспринимает этот же путь, только с, ну, с какой-то другой нюансировкой уже. Да. Сейчас мы находимся вот в, в, в аванзале, хоть я и сказал, что мы не придерживаемся этой хронологической последовательности, но все-таки в, в аванзале мы разместили три таких вот работы, которые относятся к началу 90-х, концу 80-х годов. Вот эта работа без названия, она очень характерна. Вот а еще который, момент, который он впитал, будучи художником своего поколения, своего времени, это ну, мейнстрим того времени вообще в мировом искусстве, неоэкспрессионизм, новой волны, вот этот постмодернизм. И вот как раз эта работа, она очень характеризует вот это вот такое начало, видите, она такая, она полуабстрактная, вот, с элементами, опять же, обязательно, ну, художник Нужен э сделать разрезы на холсте специально после того, как напишет э работу. То есть это выплеск такой очень импульсивный, очень э энергично на написано и с э каким-то очень таким сильным эмоциональным фоном. Здесь э за спиной работа э тоже раннего периода. Это портрет старухи, который... Э Написан тоже на какой-то основе, вот с э, изначальным уже узором нанесенный, да, проступающий сквозь красочный слой, что тоже очень характерно для того времени было, вот, использование таких вот фактур да, готовых. И э, там как бы портрет, э, цитата и из работы голландского художника, известного даже описано 17 века, Рембрата Харменса Ван Рейна. Да? И вот эта вот цитатность, да, то, что называлось в эстетике того времени, вот постмодернистского, как бы цитата со смещенным смыслом, вот. цитирование истории искусства, апроприирование, то есть даже присвоение оно как бы было что ли такой ведущей методой для того времени, для конца 80-х и для начала 90-х. Потом это как бы ушло, ну, как бывает, в искусстве приходят другие времена, наступая, котируются уже больше другие воззрения, другие методологии. Но для этого вот угла, где мы вот находимся, да, вот это как бы все равно вводит нас в эту экспозицию, начиная с его вот истоков, да. А потом мы пройдем и посмотрим, как все-таки декорации повлияли на экспонирование, вот, конкретных работ, только уже других, другого периода, там, 90-х -го, 90 годов, да, и нулевых, и вплоть до нашего времени. Они, эти все работы тоже здесь присутствуют, только они под разными, скажем так, углами экспонированы с точки зрения вот именно ну, смысловой, смысловой нагрузки. Сейчас мы находимся в зале, где в основном представлены, живописные работы Андрея Солидаковского и разных лет и выполнены они в основном на, или на холсте без подрамника экспонируются они вот как свитки такие да и э, вот на ковриках вот здесь как раз можно поговорить о особенностях его э, живописной скажем там манеры его живописного метода вот как раз мы находимся напротив работы пейзаж пейзажной работы, которая значит, называется Аде Падилосе Сирены. Видите, здесь как бы работа само изображение, написано в такой грязаливой манере. Вот без яркой палитры, что очень характерно для творчества этого художника. Это в основном такие сероватые гаммы, использования много черного, белого, чуть-чуть такая вот подсветка в некоторых холстах идет, но нигде мы не найдем у него каких-то ярких, ярких пятен и так далее. Вот такая вот у него сдержанная, сложная, монохромная в основном палитра, и в этом как бы в нюансировке этой палитры вот как раз и богатство живописное кроется его вот но эта работа она как бы рамируется вот э, то есть вписывается само изображение да на, на, на какой-то на, на, на холсте да она вписывается вот в этот как раз коврик в плюшевый коврик что тоже одна из таких э, характерных черт его творчества он э, не боится играть с э, кичем то есть то, что обычно вот в высокой культуре считается, что это вот такое как бы, плохое проявление как бы, вкуса, он как раз это переворачивает это вот, ровно, скажем так, наоборот, что ли, да, то есть и этот кичевый какой-то использование кичевых элементов, в данном случае вот яркого там, плюшевого какого-то вот коврика, да, это как раз ну, в позитивную что ли, в позитивную сторону что это, наоборот, обогащает его, в общем-то, эту работу. А, как правило, это такие незатейливые сюжеты. Здесь вот вся почти такая сюжетная линия представлена, тематическая в том числе, тут и жанровые, да. Жанровые сцены — это вот завтрак на траве, может быть, там, такой классический сюжет для вообще для мировой живописи, да. Это прогулка, как это детская, да. Кстати, дети это тоже одна из таких тематических его линий очень распространенных, хотя он их трактует, ну, не просто как такие вот <laughs> дети, да, а это вот какие-то все-таки такие странные существа у него, которые вот уже с элементами э, как бы взрослыми какими-то, вот, даже такое, иногда даже такие сознательно отталкивающие какие-то моменты, ну, то есть, это такое вот сложное какое-то психо, психо, э, психоаналитическое начало лежит в, в этих работах э, с детским. Есть портреты, как я уже сказал, и пейзажи. И э, тут еще такой момент, что очень характерно видите использование текста текстовые или месседжи какие-то разные, вот, либо, либо какое-то вопрошание абсолютно абсурдистское, никак не связанное вот с самим изображением, то есть на, опять же, на каком-то разрыве, да, вот, либо какой-то вот лозунг, к примеру, да, такой вот вот, «Завтра будем мы счастливы». Тоже пейзаж какой-то там расписан. Так и написано, пейзаж сверху. Либо вообще какие-то письмена, которые полностью вот, заполняют холст поверх изображения, поверх изображенной фигуры там, да. Вот, и... Либо какие-то вообще такие моменты, одни а такого императивного характера, там под ноги там, к примеру, или далеко в воду заходы, вот, то есть то, что изображение, и плюс как бы тавтологическое усиление его, в общем, текстовое. То есть, но текст практически присутствует в, в, во всех его работах, во всех его работах. Вот даже та работа вот из коллекции «Мастерского арсенала "Танцюрист", вот просто это уже как бы другая, так скажем так, линия одна из любимых этим художника. Это поиски вот движения какой-то фигура в движении, фигура в разбалансировке какой-то. Вот характерная особенность это то, что он использует вот, ну как бы разрабатывает проблематику телесности, что тоже, скажем так веление вот времени было того, в тех же 90-х годах. Да? И он как бы вносит свои какие-то, свои вот эти особенности. Это в основном фрагментарная телесность такая, да? То есть использование там какой-то крупной, крупная часть тела, она может как бы быть гиперполизирована. Но, например, к примеру, ухо изображается, вот без каких-то там ну, вот, других <laughs> элементов э, части лица, да. Либо в, в, часть вот, ноги тоже он любит изображать. Опять же, вот, в каком-то таком движении или скрытом движении, или движении, которое требует вот какого-то ну, даже эквилибристики, да, безусловно. Это особенно касается его работ связанные вот с этим с проблематикой близкой вот к его основной теме к спорту, да, это какие-то может быть забавы, это может быть какие-то упражнения, вот, к примеру, там вправо на колоде гимнастическое там, упражнение там, вот, какие-то игра в мяч там, ну, часто вот это он использует и, пожалуй, вот, это то, что вот как раз отличает его его, вот эту, скажем, палитру средств, средств выражения, да, образ. Сейчас мы находимся в пространстве, где активно используются вот эти декорации, да, декорации. В качестве декорации здесь, ну, тут много элементов, Самый антураж, вот сами стены, да, вот это желтый такой активный даже психоделический цвет, этому способствует, и расположены в пространстве, художник сам вот в этом режиме, значит, инсталляционном непосредственно в момент монтажа, он расставил эти предметы. Это в основном снаряды, спортивные снаряды, с патиной времени, то есть уже старый списанный как бы, в утиль, но тем, тем и интереснее автору, то есть она очень как бы э, с хорошо с его вообще творческой манерой, вот с этой эстетикой, то что я говорил вот этой трэш эстетикой. Тут как бы еще важный момент это использование вот каких-то эффектов таких как свет тень. Вот за, за мной значит вот, один из снарядов вот конь как бы, он отбрасывает тень вот э, на стену этот элемент он присутствует и в, в первом зале и в последнем зале то есть это вот да, как бы смысл в том, с, э, который вкладывал художник в это это, во-первых, вот важный момент э, э, вот этого какого-то изображения, да, такого вот э, как эффектного, да а, а во-вторых, ну как в кино в спецэффекты какие-то определенные, а во-вторых, это отсылает нас к, к этой притче из вечной, вот этой м, вечной дилеммы, что реальное, что мнимое, э, э, известной притчи которую мы находим у древнегреческого философа Платона. Да? притча о пещере, вот это вот, где там с отброшенными тенями, где как раз вот это вот рассуждение идут на эту тему, что, что, что подлинное, что иллюзия только. А вообще вот это как бы творчество Саидаковского как раз кто-то из критиков сказал, что оно вот, в, в его инсталляциях, особенно вот этот момент, он тоже под, и постоянная подмена идет, постоянное, вернее, изменение реальное с мнимым, а не все время каком вот в каком-то вот такой э, связке э, динамичной э, находится. Но это свойство вообще декораций, как таковых, если взять вообще это слово, это основу, да, это не только там именно украшение, а это вот еще и как бы, то, что создает иллюзию того или иного действия там будто театральное, будто экспозиционное и так далее. Вот и еще один важный важный момент – это интерактивная, то есть вот, вот эта связь со зрителем, обратная связь со зрителем. То есть зритель тоже может принять, вот это уже третье слово в, в названии проекта – ласка вопросов. То есть зритель может, ну в этом находясь, в этом зале, еще в других зале, или просто, значит, побить пустые мечи, да, об стену, либо вот в эти ворота, да, такие вот, ну, это спущенные мечи, да, такие, вот, либо ударить по боксерской груши, она будет издавать звук какой-то, что тоже еще дополнительный какой-то элемент выразительный, полазить по канату, посидеть на скамейках, возле, сделать селфи возле шведской стенки, к примеру, вот, и и, там сфотографироваться вот рядом еще с этим конем. То есть это вот тоже тоже ну, неспроста. То есть это вот такой как бы, ну здесь в этом зале сконцентрировано все, да. Здесь только две картины всего там вот. Причем с таким тоже смысловым подтекстом, да, вот. Рядом с с шведской сеткой, значит, притык к ней, э, размещена картина с, только с одним словом, незаконченность, то есть вот, какой-то вечный нон финита, вот незавершенность такая, что тоже как бы характеризует его э, манеру творческую. И вторая это как бы фигура там бегущая э, атлета, да, которая на написана с помощью природных материалов, вот в данном случае это глина, и вот это использование вот природных э, пигментов что ли, да разных, в случае пищевых. Э, вот когда мы в предыдущем зале говорили о живописи, э, там тоже в некоторых моментах использовались вот такие ну, что ли, натуральные пигменты, это, это может быть и, опять же, или земля, или там бурячный какой-то сок, или смородиновый сок. То есть, это ну, тоже его ноу-хау, скажем так. И это такое вот, как бы, ощущение какого-то заброшенного, забытого спортзала. Да. Но зритель, заходя сюда и производя какие-то вот эти манипуляции, да, с этими снарядами там. Ну, вон кольца тоже еще висят, можно и крест попытаться сделать, да, сложить такой гимнастический элемент. Вот, ну, м -м. или отдохнуть на скамейке просто. Вот еще один зал, собственно, декорационный такой, да, в котором вроде бы нет живописи, хотя вот то, что по верху зеркал, мы находимся именно в зеркальном зале, да, это тоже движение руки художника, да, там он жиром как бы он замазал эти зеркала. Для чего такой зал понадобился автору? Ну тут несколько таких моментов, да. что один момент это такая пауза на этом пути вот живописных изображений с картин с неровными краями, вот это вот ковриков этих, а здесь мы такая геометрия, да, прямые углы, блестящие поверхности. То есть это такой контраст, вот этой вот и контраст вот этой трэш-эстетики. Это такое как бы блеск и нищета. То есть блеск зеркал, нищета, в хорошем понимании этого слова, этой бедной живописи, вот этой арты-повера. Второй момент, вот это вот все равно какого то сокрытие изображения, вот. потому что тут м -м, опять может сделать такой отсыл к э -э классической там работе, да, литературная, это Кэрола, да, Алиса в Зеркале. То есть это все равно какой-то, хочешь не хочет это портал в, в какой-то другой, в другую реальность, в другой мир. Вот. И, а это вот, вот это такое э, смазывание, смазывание изображения, да, такое, оно как бы, как такой сдерживающийся с, план сокрытия, то есть план тайны. Вот. Не случайно вот этот зал, он так и называется зал, пижмурки, то есть момент... Э, тайны какой-то он все равно здесь вот присутствует вот ну и еще важный момент это такой добавляет оптики в это в наше общее в общее такое восприятие этого всего пространства то есть появляется отражение в отражении зеркало в зеркале несколько зеркал могут отражаться и все это вот тоже вот создает такую ну, картину подвижную, что ли, подвижную картину, изображение в изображении еще, вот, что важно вот для этого экспозиционного спектакля, о котором я постоянно говорю.